Ну, вот такой сейчас у меня бардак рабочий. Палатки. Вот эти. Вот. Дождик пошел. Наконец-то. А то что ж было слишком. И, кстати, вот когда дымело, было живописненько так. Дым так собирался над этой шифериной, интересно. Вот я завтра собираюсь уезжать. Оставляю в таком виде. Ну, темно сейчас уже, хоть и 170 люмен у меня фонарик, но не сильно это помогает. Но далее я смогу заснять. Вот. Далее. Такие. Сейчас. Оп, на небо освещение. Ах, закаты. Люблю закаты, обожаю. Солнце уже село. Вот местные растения. Вот он я. Вот такой освещенный закатом 28 июля 2015 года, вторник.